smoking on that indigo kush. Fuck a swish and switch. Got your girl up on my dick and got the world up in my fist. If I squeeze a little harder, we might all cease to exist. You'll hear a lot of bark, but Парни, всем привет! Сегодня у нас будет обзор сабвуфера от компании Deli Audio. Это Gryphon Lite 12 V.3. В общем, давайте приступим к распаковке, я думаю, сразу же. Оп, все сразу выпало. В общем, сразу мы видим фирменный ароматизатор компании Deli Audio. Большая наклейка Deli Audio. И, соответственно, сам гарантийный талон. Сними видеообзор любой продукции Deli Audio и получи скидку 20% или акустику в подарок. Вот. На этой стороне гарантийный талон сам, соответственно. Тут же шильдик. Вот. Это инструкция к применению. Ну, если кто не знает. Соответственно, сама картоночка, она тут не по приколу, если что, дорогие друзья. Объясняю, это для того, чтобы, если вы делаете самостоятельно корпуса для сабвуфера, соответственно, прикладываете его на поверхность, вырисовываете полноценный круг, вырезаете, и у вас это все получается, соответственно. Ну, она также здесь служит для защиты динамика, точнее ее подводящей части. Давайте вот так вот это сделаем, и, соответственно, наш динамик. Вот он наш красавец. Очень классный дизайн на самом деле. Что мы видим сразу? Это мега ролл губа. Очень сильно бросается, я думаю, видно. В рыжем исполнении у нас вот эта вот резиночка уплотнительная. Далее вшитый подвес к диффузору. Достаточно большой колпак с фирменным логотипом Gryphon Lite. Вот, соответственно, далее видим корзину. Очень глухая, плотная корзина. Также есть у нас охлаждение катушки. Выжимные терминалы. Вшитые уже по классике подводящие. Потому что уже не вшитая нифига не в моде, да и не практично очень сильно. Так, у нас тут закрался пакетик, впитывающий влагу. Как бы его извлечь еще оттуда. О. Соответственно, две катушки. Такой вот у нас мотор. Следовательно, охлаждения у нас тут нету. Но, в принципе, оно и не нужно. У нас мощность небольшая. Это 400 Вт номинальной мощности. Катушки 2+2. Диаметр динамика 300 мм. И 1,75 дюйм катушки. Почти 2 дюйма. По ценовому сегменту достаточно неплохой сабвуфер на самом деле. Так. Резонанс данного сабвуфера составляет 30,1 Гц. Соответственно, QTS 0,74. Ну и средняя чувствительность 88,5 дБ. Что, в принципе, нормально для бюджетных сабвуферов. Вот. На самом деле, мы его приобрели для того, чтобы заменить наш старый сабвуфер. Но, тем не менее, у компании Deli Audio на всю продукцию гарантия 2 года, а также присутствует трейд-ин, что немаловажно. Соответственно, вот наш старый подопытный. Это старый пионерчик на одной катушке. Модель, в принципе, здесь видна. Вот. И он уже немножечко, как видите, подустарел. Брали мы его бэушным. Очень недорого. Тут еще, кстати, не вшитая подводящая. И он пришел на смену уже новой школе. Старая школа и новая школа. Соответственно, 250 Вт заявленной мощности, 400 Вт. Но я думаю, тут сравнивать эти динамики нет смысла. У этого 1,5 дюйма катушка, у этого 1,75. У этого больше мощность, больше добротность. Он ниже играет, у него выше чувствительность. Да и в принципе и в целом. Вкрутим в короб, послушаем, как он играет. Вы послушаете, заценим какой-никакой флекс. Все-таки это бюджетка, все-таки это 400 Вт номинальной мощности. Вот. Так что, парни, продолжаем.
Без души, хотя бы напиши мокрым асфальтом, скрипом шин. Мы друг от друга все спешим. Хочешь, просто расскажи, как самое, чего болит. Пока я ставлю в своем доме твои треки на репит. Мне грустно от того, что все в тебе не видят сути. Бог рассудит, посмотри, сколько вокруг разбитых судеб. Ты будешь тем, кто все... Так, парни, ну в общем, вот мы и установили наш сабвуфер в машину. Это ВАЗ-2115. В общем, пойдемте покажу, как все установлено. Опа. Вот он, наш малыш. Так, на фронт у нас 4,65 Барракуда. На САП у нас Атом ААП 1.1200. Тылуха у нас пара мидов. Грифон. Точно не могу сказать, какие. Спереди 3 ноши у нас в штатных местах. Вот. И вот наш данный сабвуфер. Это у нас Грифон Light 12. Соответственно, проводка у нас 2,5 квадрата на акустику. Короб у нас 60 литров, щель 35 Гц. Вот. Сейчас немножко его покачаем, послушаем. По питанию, что по питанию? По питанию тут у нас 16 квадрат сила и 8 гейдж раскинуто по усям. Соответственно. Что по мафану? Мафан у нас тоже простецкий на самом-то деле. Это у нас Пионер. Вот модель, кому интересно. 6400 БТ. В общем, по настройкам фронт у нас от 125. Басуха у нас, давайте, до 63 пусть будет. Порядков у нас тут нету, к сожалению. Поэтому вот как-то так. Сейчас запустим обычные треки. Сначала послушаем с обычных треков, потом что-нибудь по типу герцовки. Просмотры пруд, камера готова. Парни выезжают, жгут бензин, ПМС музыку валят. Следуй за этой колонной, будет возможность посидеть в салоне. Ты улыбнись, тебя снимают пацы. Покажи на басуху реакцию. Смену классики, салона взял пятую Мазду. Из минивэна стенд спрей газ за 13. Верите, пары 20-х на САП на 15-х. Покатался, продал Мазду. На какое-то время вообще продал. Понятное дело, без музла это не то. Компакт 4 помахи сунул в гроб. При помощи ребят, при поддержке семьи открыл на Лодыке на студию и магазин. Перед в пределе, ты улыбнись, тебя снимают пацы. Покажи на басуху реакцию. Покажи на басуху реакцию. So fly, and I reach and touch the sky.
eyes, nigga shaking like jello. I'm so fly, but I'm on some ghetto. Up late night on the black Jay Leno. Hood nigga, baby, hit it. Ну что могу сказать по этому поводу, я думаю, всем видно. 400 ватт номинала. А что происходит с машиной? Moto.com, Лоба. 3, 2, 1, штальца. Царёва сада. Собралась толпа. И что руля капа. 3, 2, 1, штальца. Посада. Собралась толпа. И что руля капа. 3, 2, 1, штальца. А базука это заразно. С 2012 года в пляске. Так капрал аудио, пили в Карабасы. Сначала для себя, дальше в массы. Чемпион неоднократно. Как на работе на каждом формате. АМТ 11, 8, 12. Вот еще это легенда. Победа тебе так, победа Эмма. 4 моноблока податила ван. Это прайд. Сделай еще, сделай! Все как всегда, флексим в нем металл. Машина подготовлена, но ее Только выходить собрался. А тут такой флекс. Ай, Собралась толпа. ой, я. В общем, парни, что могу сказать по этому поводу? В общем, двенашка бодренькая, недорогая, бюджетная. Кирюха, помаши рукой! В общем, реально прикольный саб на самом деле. Не заводит, что самое главное. На повседневном оно. Кирилл до сих пор валит, ну ладно. В общем, давайте еще раз посмотрим на него. По жопе получил хорошо. От 1200-го-то. Ну, в общем, на самом деле динамик живучий. Мы тут уже, наверное, полчаса его тестируем. Ну, он такой уже подразмялся, конечно. Вот, но все же, на самом деле, очень живучий саб получился. Играет как и низа, так и верха. Ну, в общем, ребят, не забываем, что есть гарантия на всю продукцию Dell Audio 2 года. Также еще трейд-ин и все остальное. В общем, со всеми, в принципе, ништяками вы можете ознакомиться на официальном сайте Dell Audio. В общем, ну, если вы спросите у меня совет, брать, не брать такой саб, парни, берите 2 сразу. С вами был канал Громкая Хата, а также двенашка от компании Dell Audio. Всем удачи, всем пока.